Ночи, как я и обещала, поставила на зарядку и продолжаю. А сейчас народу будет, наверное, намного меньше. Ну и прекрасно. И времени будет меньше, дышать будет свободнее. И отвечать смогу большему количеству людей. Итак, вот так чуть-чуть. Ой, вот. Итак, мировая политика, 2019 год, часть вторая. Первой части я уже рассказывала о многих республиках, о которых у меня спросили. Сейчас будем говорить о тех, которых еще не озвучили. Итак, слушаю ваш вопрос. Кто у нас хотел, просил? Киргизия. Кыргызстан, Киргизия. Так, Кыргызстан. Идет интенсивное разрушение частной собственности. Это Киргизстан. Людей буквально выгоняют на улицу из своих земель. Значит, в 90-е годы они продали эти земли, люди купили, построили на них дома, а теперь людей выгоняют. Говорят, что это все беззаконно было сделано и нужно освободить территорию. Разрушают просто, кидают трактора, разрушают дома, и это будет продолжаться еще долгое время. Далее. В Киргизии будет лидер, женщина, которая будет... Насчет Новороссии я уже говорила, 500 раз одно и то же не задавайте. Смотрите первую часть. И я прошу, пожалуйста, под темой не задавайте вопросы. Вопросы обсуждаются в прямом эфире и заканчиваются. Я не буду под темой писать дальше, что, кому, кого ожидать. И по районам, по селениям не будем разбирать целые страны. В Кыргызстане начнутся аресты. Значит, первый слой населения богатые, которые резко поднялись и живут в столице. Остальной народ как-нибудь перебивается. Земля подорожала, очень большие ставки на частный бизнес, то есть практически люди закрываются. Земли, которые государство дает в аренду для особых, значит, для того, чтобы люди работали, там сажали и прочее, прочее, начнут ожесточать, начнут ставить большие проценты. Перспектива нерадужная. Будут митинги, будут различные выходы. Очень сильно страдает медицина. Очень низкого качества образования. Люди начали уезжать из страны. Люди начали уезжать из страны для того, чтобы хоть как-то продержаться. В общем, Кыргызстан, который был один из самых богатых в советское время стран, между прочим, Узбекистан, Кыргызстан, это были богатейшие страны. Сейчас в полунищем состоянии. Лидер за лидером приходят, а толку никакого. Ничего не меняется. Приходит определенный клан, они начинают грабить, они начинают под себя, значит, собирают вот эти весь бизнес в свои руки. Через некоторое время их свергают, приходит другой клан, который точно так же начинает грабить и, собственно говоря, делить бизнес.
Так что, уважаемые кыргызстанцы, для вас ваши лидеры, они, как бы вам сказать, они рассматривают вашу страну как поле для бизнеса. Как можно больше у вас отжать, как можно больше у вас забрать. Я хочу вам сказать, что у вас есть большие перспективы, что у вас есть месторождение, у вас есть лес, у вас даже нефть есть. Но это все не используется или используется нецелесообразно. Поэтому народ в таком вот положении, полузависимом. Да, она со своим ключом ходит тут. Ну, какие отношения? С Китаем у всех хорошие отношения. Китай рад своих отправить хоть куда. Но хочу вам сказать, что у вас очень отрицательно относятся к переселенцам из Китая и очень боятся, что со временем эти города, селения просто достанутся им. Пойдемте далее. Про Украину уже сказано. Листайте первую часть и смотрите. Турция. В Турции начнется волнение, новый скандал, связанный с Эрдоганом и его партией. В Турции начнутся опять курдские движения. В Турции начнутся опять теракты. Отношения с Россией опять ухудшатся. Но мой совет армянам, пожалуйста, на сей раз не позволяйте вас использовать, как использовали тогда, когда ухудшилось отношение с Турцией, когда убили посла, когда убили летчика и помочились на его труп и все такое. А потом на арену вышли армяне, то есть их пригласили, и Багдасаров, и прочие, прочие. Вот идите, озвучьте про армянский геноцид, давайте, вот самое время. И когда вышли и начали говорить про это, кстати, вот этот, как Фуат, или как этого зовут товарища, который представляет почему-то себя как журналист из Турции, когда он в Турции вообще в жизни не был никаким боком и отношения к Турции не имеет. И журналисты Турции написали, что не нужно от имени Турции делать какие-то заявления. Аббасов, да, что он к Турции вообще отношений не имеет. То же самое семейство Джамалов. Гейдар Джамал был, то есть умер, да, и его младший Орхан, по-моему, Джамал, который был армянин-ненавистник, очень сильный, да, антиармянские лозунги все время выдвигал. И когда его убили в Африке, дорогие друзья, армянская община, армяне, тот же Мигранян, Андроник Мигранян, тоже глава армянской общины Москвы, армянские профессора, врачи и так далее, они своими усилиями, силами, своими деньгами смогли через свои связи вывести его тело и привезти в Москву для того, чтобы захоронить. Вот знал бы он, что он всю свою жизнь ненавидящий армян, желающий их погибели вообще как нации, знал бы он, что за его тело боролись именно армяне, чтобы он как человек был захоронен в семейном усыпальнице, понимаете? Вот так вот и происходит. Человек всю жизнь армян ненавидел, а когда его убили, только армяне смогли его тело привести достойно, чтобы родные и близкие могли захоронить. Хоть спасибо скажите, хоть благодарность предъявите народу, чью погибель вы день и ночь мечтали и желали, понимаете? Вот такие вот нехорошие мы армяне. Давайте дальше пройдем. Значит, ну вот, да, вот так вот. Они бы в жизни этого не сделали, никогда в жизни. Они бы никогда в жизни ни одного армянина не просили и не старались привести, чтобы достойно похоронить.
А вот мы просто, это семейство, которое всю свою жизнь посвятило антиармянским выступлениям и антиармянским лозунгам, и вообще всю свою энергию направило против армян. Вот так получилось, что именно армяне обеспечили ему достойные похороны в усыпальнице своей семьи, а то сейчас лежал бы в Африке где-нибудь в мусорном контейнере до сих пор. Так что семейство Джамаль, будьте так любезны, может быть, публично скажете спасибо армянской нации, а может быть, еще и извинитесь за всю гадость, которую вы про армян изливали, изрыгали столько десятков лет. Пойдемте далее. Так вот, с Турцией отношения в России опять испортятся в ближайшее время, и турагентства, пускай это знают, перевести, переведите, если хотите перевести. И далее я попрошу армян России на сей раз в этой грязной политической игре не будьте пешками. Не надо выступать и напоминать про армянский геноцид и так далее. Как только помидоры становятся главнее и важнее, про нас, армян, забывают, и снова мы оказываемся в дураках, извините за выражение. Поэтому не надо. Когда выступали, когда мы сказали, вот, прижимают Турцию, все, напоминает про геноцид, вот сейчас скоро, они вот никуда не денутся. И потом раз, и встреча Эрдоган-Путин, опять обнялись, поцеловались. Причем он очень сильно унизил нашу страну, приехал на полчаса позже, демонстративно показав, что мы вообще никто, мы дерьмо перед ним. Ну, это не помешало им действительно целоваться в десны. А потом мы оказались опять в проигрыше, опять уже мы уже не нужны, уже геноцид тоже не обязательно так уж прям, скажем так, уже не так важно признавать, все забыли, ну мы уже братья, хорошие все и так далее. Вообще давайте, хватит армяне ныть про геноцид. Да, все поняли уже, мы все уже помним, понимаем вас, ну хватит. Все, вот так вот и было сделано, и будет сделано еще раз. Еще раз, когда вопрос Турции поднимется, еще раз, когда усугубятся эти отношения, еще раз, когда начнутся значит, антитурецкие лозунги, снова будут армян приглашать, мол, идите, давайте. Понимаете, как мы для них, как нас используют как щит, понимаете, друг против друга. А вот мы сейчас армян выведем на арену, они опять напомнят вам про геноцид, про все, что вы сделали. А как только все уладится, все, армяне, вы свою роль сыграли, давайте идите отсюда, идите, не мешайте нам дружить, понимаете? Не надо этого делать. Хватит, потому что тема геноцида не тема для спекуляций, это наша боль. И особенно больно, когда перед всем миром они кричат о том, что геноцида не было, что это все придумано, что это было просто мирное переселение народов и так далее, да, а потом нам же ядовито, с насмешками пишут в форумах, пишут в личных сообщениях, ну что, армяне, мы вас резали, хорошо, вот мы еще будем вас резать. А перед всем миром, клянусь Аллахом, не было никакого геноцида, эти армяне все сочиняют, придумывают, не было такого. А в форумах зайдите и почитайте их ядовитые, гнилые вот эти вот лозунги. Зайдите, прочитайте. Мы вас резали и будем резать, говорят они. А перед миром Аллах свидетель, не было этого. Что вы? Нет, такого даже близко не было. Правда? Вот так мы и живем. Да. Это специально сделали 24 апреля праздник, нарочно специально для того, чтобы заглушить этот день боли и скорби в Армении. Но это не заглушится, это будет веками вспоминаться, и это им вернется. Это нормально, в принципе. Об этом мы уже говорили, сейчас не будем к этому возвращаться. Далее пойдемте. О чем речь? Страны. Россия, да, дальше. Насчет Ютуба все переживают, закроют Ютуб, закроют. Нет, дорогие друзья, Ютуб не закроет, просто будет очень жесткий контроль над Ютубом.
Значит, закон еще не приняли оскорбление властей, но захотят принять. Как эту шалаву звали, которая по какой-то пакет предлагала там прослушки этого того? Напомните эту шалаву, как ее фамилия? Я уже забыла. Значит, вот да, вот это Яровая. Так вот, муж Яровой будет уличен в очень большом скандале. И эту Яровую потихоньку выкинут оттуда. Она потеряет практически все. Она будет вовлечена в некий скандал. Я уже говорила про Армению в первой части. Почти в конце. Яровая со своим пакетом скоро пойдет в туалет и засунет этот пакет себе в задницу. Вот, недолго осталось. У нее будет очень большие проблемы с властями, и просто видно, что у ее семьи будет очень сильные такие неприятности в скором времени. Ну, вот точно так же, как и у главы Центробанка, да, там застукали мужа Голубова в каком-то номере. Поэтому он так сильно поддерживал этих голубых. Значит, да. Дальше, что ждет Россию? Про Россию уже говорила в предсказании 2009 год и говорила очень многое. Путина ничего не ждет, он как был в власти, так и остается, в принципе. Пока что сильного лидера нет. Пока нет такого сильного лидера. Что касается с Америкой. Послушайте, вы считаете, что все спасение, уход Путина? Вы думаете, если Путин уйдет, у нас будет рай земной? Какая разница, кто придет? Вы не понимаете, что аппарат чиновничий гнилой? Дело не в Путине, не в Иванове, не в Петрове. Кто бы ни пришел, если этот чиновничий аппарат не привести в норму, в порядок, у нас в стране как было, так и будет, понимаете? Ничего не изменится. Вы все связываете с Путиным, как будто это прям манна небесная. Да он уйдет, другой придет. Какая разница? Система. Систему надо менять, а не Путина. Хочу вам сказать, что в какой-то момент у чиновников будет очень нехорошее состояние. Да надоели вы со своим курсом уже. Что надо? Курс поднимется к июню. Об этом сказано, откройте в первый изначально. Мы сейчас говорим о другом. Так вот, будет чистка рядов. Ждите прям сталинскую чистку. Как я говорила в начале 2019 года. Как видите, начали арестовывать депутатов некоторых, да? Значит, будет чистка рядов, жесткая чистка чиновников. Очень. Одно время. Жуткая чистка. Губернаторы будут сидеть, аж вылетят там главные судьи, прокуроры районов и областей и прочее, прочее. Очень жесткая намечается чистка. Это раз. Следующий момент. Что касается американских, значит, всяких там отношений. Дорогие друзья, Трамп чрезмерно хитрый человек, чрезмерно хитрый. И он никогда не будет переть и против России, и против чего-то еще. У него просто политика такая, он хочет нравиться своему народу, не более того. С Сирией первое время испортятся отношения, потом опять возобновятся. Как ни странно, у России испортятся отношения с Израилем, потому что возобновится значит, возобновится отношения с Ираном.
И начнутся обостренные взаимоотношения с Израилем. Далее с Америки начнется такой процесс мирного урегулирования. В Сирии окончательно закончится война. Сирия воспрянет духом. Этот год для Ближнего Востока очень хороший. Для Ближнего Востока начинается обновление, начинается поднятие с колен, начинается новая жизнь, новая эра. Сирийская война окончательно закрыта. Значит, театр по поводу ИГИЛ и прочее, созданное американцами, вот этого театра с придуманными какими-то организациями, окончательно закрывается. Вот эти антитеррористические всякие лозунги постепенно потухают, потому что игра закончилась, все. Постепенно это все надо свести на нет. Поднимает голову другая организация с большой мечтой об исламском халифате – это мусаватисты. Мусаватисты, которые придут из Ближней Азии. Так что, дорогие друзья, готовьтесь. Кто живет в Кыргызстане, в Казахстане, в Узбекистане, в Таджикистане, начнутся у вас волнения. Основная мишень – это Казахстан. Это именно степи Казахстан, это северный Казахстан, это степи Каракума. У них начнутся там базы. И значит, и вот эта вся вот эта братья пойдет туда. А сейчас объясню почему. Казахстан тоже обладает нефтью. У Казахстана тоже есть свои очень большие возможности. Потом грабить нужно эти месторождения Азии. Значит, рядом ослабить нужно Китай, да. Ну, Афганистан, он и так уже ослабленный. Дальше начинается политика. Пакистан нужно ослабить и прочее. А как сделать так, чтобы под видом внедрения демократии начать разрушать, скажем, Среднюю Азию? Там есть эта нефть, и они знают, верхушка знает, но им удобнее закупать, чем свое развивать, потому что свое это достанется народу, а о закупках они миллионы делают. Им неудобно, скажем, у них нету того патриотизма, который им позволит да, закрыть на свои интересы глаза. Так вот, начинается вторая волна. Первая волна была в 1918 году, когда начали разгром христиан именно вот в Средней Азии. Сейчас начинается вторая волна разгрома христиан, и не только. И сейчас начинается просто-напросто резня, можно сказать. Если кто успел до августа уехать, им повезло, потому что после августа очень страшное событие, и вам придется все бросить и убежать. Прислушайтесь ко мне, если у вас есть мозги. Потому что я всегда вижу, и я всегда говорю так, как будет. Я еще ни разу не ошиблась. Далее. Нет, пока что я за эту войну в Чечне сейчас не вижу. Не будем о грустном. Лет 20 я не вижу эту войну. В Татарстане уже есть исламские организации под видом возобновления каких-то там традиций, обычаев и так далее. Есть там давно, значит, что за глупый вопрос? Полетят ли туристы в Хургаду? Если хотят, хоть сегодня могут полететь. Что за глупости? Вот не пишите эту ерунду. Значит так, кольцо вокруг России начинает смыкаться
начиная с Казахстана. И не надейтесь на Назарбаева, он уже свою власть почти потерял. Вместо него правит уже его ближайшее окружение. Его ближайшему окружению нужно отобрать бизнес, нужно отобрать все имущество, все, что есть у тех, кто это создал, под видом, скажем так, национального движения. Национальное движение – это выход топорами на улицу и убийство всех, кто относится не к их нации, скажем так, да, разгром. Под видом национального движения рейдерский захват всего, что имеет другие нации. И учтите, дорогие казахстанцы, что это обернется против вас в том числе, потому что эти народы, когда уедут, уйдут, убегут, у вас рухнет экономика в один момент. Они отберут, понятное дело, но это все еще нужно использовать, это все должно работать. Просто так отобрать ресторан, это не значит разбогатеть. Это ресторан надо вести, надо развивать и так далее, да. А вот это движение мусаватистов, это движение агрессивного, скажем, формы агрессивного национализма, он будет. И я хочу вам сказать, что в Казахстане будут убиты и казахи, которые будут выступать против такого национального движения. Они тоже попадут под мясорубку, поэтому учтите, все, значит, нормальные люди будут убиты. Кстати говоря, есть один блогер в Казахстане, который озвучил эту проблему, когда начались эти движения против армян. И, значит, ему из Баку, что ли, написали, мол, армянские террористы использовали твой ролик на телевидении. Вы знаете, это такой идиотизм, он еще выступает. Почему террористы мой ролик используют? Я говорю, послушайте, вы что, террористами всю армянскую нацию посчитали? Или что за идиотизм? Вы будете верить всему, что вам скажут? Террористов у нас нет. У нас нация не террористов. Терроризмом мы никогда не славились. Мы славились созидательным трудом, своими талантами, интеллектом, умом, но не терроризмом. Вы знаете, вот это такой дебилизм. Я говорю, вас показали по телевидению как пример того, что вы призываете к мирному решению конфликта, а не к нападению на людей и отпиранию все, что у них есть. Я попросила впредь не слушать вот этих конченых блогеров, которые специально разогревают это все. Вот специально разогрели, да, на свою голову. А потом этим националистам на самом деле, так, все, я вас кидаю в черный список, мне это надоело. Значит, потом этим националистам все равно, кого громить, кого убивать. Они не будут смотреть вам, у вас на лбу написано армяне, вы азербайджанцы, вы грузины, вы, им все равно, понимаете? Им без разницы. Вы здесь чужаки, и вас будут убивать. Поэтому не надо разогревать эти националистические лозунги. Это очень страшно обернется против вас. Вы даже не заметите этого. Далее пойдемте. Что еще мы хотели узнать? У Индии с Пакистаном обострятся отношения. В Пакистане начнутся определенные теракты. Значит так, с Азии начнется новая волна движения, ну, чем-то напоминающий ИГИЛ. То есть театр военных действий перейдет на Среднюю Азию. За Каспий она не перейдет. Обалдеть. Норвегию занесли в черный список, теперь Португалию занесем. Научитесь, пожалуйста, задавать вопрос уважительно. Вы не в ресторане и не заказываете блюда. Не надо писать Дон, Литва. Здравствуйте, можно спросить? Понимаете? Вот так задают вопросы. Вам никто здесь не обязан. Это не место для заказов. Дон, Архангельск, Литва. Это что такое вообще? Это что за манера? Вам сколько лет, женщины? Далее. Значит, новая идея исламского халифата придет к нам в Средней Азии. Вот, дорогие друзья. Так что учтите. Это остановить возможно ли? Нет.
Вот именно Казахстан полностью в хаосе окажется. Можно я вам кое-что напомню, дорогие друзья? Я хочу вам напомнить одну вещь. Не посчитайте мои слова, знаете, каким-то там, как вам сказать, из личной выгоды сказанные, но я хочу вам сказать, наблюдение людей, мудрых, умных людей, и мое в том числе, любой народ, любая страна, которая поднимала руку на армянство, со временем разрушалась. Это исторические факты. Вавилон воевал с Арменией, сначала дружил, но потом начал воевать. Как только Вавилон начал воевать с Арменией, через очень короткое время Вавилонское царство распало. Ассирия, которая была всегда другом союзом Армении, потом начала против Армении воевать. Через короткое время Ассирийское царство распало, ассирийцы лишились родины. Хеттское государство, которое начала вести военные действия против Армении, через некоторое время распала. Ее не стало. Но не с помощью армян. Римская империя начала войны против Армении. В течение 50 лет после этих разрушительных нападений на Армению Римской империи не стало. Византия начала вероломно нападать на Армению. Через некоторое время Византийской империи не стало. Крестоносцы, которые создали огромную империю, очень мощную, сильную, как только начали нападать на Киликию, армянское царство, через некоторое время крестоносцев как таковых не стало. Николай II запретил армянские школы и армянские общины в России, закрыл армянские церкви. Через буквально 5 лет Николай II отрекся от престола, после со своей семьей был расстрелян, а Российская империя распалась. Османская империя подняла руку на армян. Через некоторое время султана Гамида свергли, лет через 7 после этого случая. И Османская империя распалась. В Персии к армянам очень хорошо относились, но шах Риза, который был слабак, вообще слаб на троне, он позволял чиновничьему аппарату, значит, против армян вести определенную политику. Начал разбирать, то есть отбирать у армянства их исконные богатства. Через некоторое время шах Риза был свергнут, он отрекся от престола и убежал со своей семьей во Францию. Победила иранская исламская революция. Так вот, хочу вам сказать, любой народ, который поднял руку на армянство, через некоторое время распадался. Хотите верьте, хотите нет. Откройте, эта информация есть в интернете, прочитайте. Любой народ, любая нация, любая империя, как только замахивалась на армян, через некоторое время распадалась. Либо какая-то сила бережет армянский народ, либо что-то по-другому. Объясните сами, если знаете, если сможете. Но это исторический факт. В Казахстане призывали убивать армян. Везде писали. Когда я сказала об этом, мне сказали, что я тварь, националистка, да проклянет тебя Аллах, и все мы будем тебя искать, убивать и прочее, прочее. Прошло всего-то некоторое время, и в Казахстане начали призывать открыто убивать русских. Уже призывают. Уже откройте, посмотрите. Все. То есть я уже не призываю ни к чему, правда? Я уже не врунья, не врушка, не прокляни меня Аллах, не что-то такое. Теперь что скажете? Теперь скажите еще что-нибудь, пожалуйста. Николай II закрывал, потому что он хотел захватить имущество армянской общины. Вот почему закрывал. Донбасс не будет в составе России. Донбасс будет абсолютно отдельная республика. Белоруссия, батько, батька, батя бдит. Мимо него птица не пролетит, и змей не пройдет без его приказа. Что сказать? Будет арест еще одного чиновника. Будет большое массовое строительство возле Минска. Прям массовое, большое. Откроется новая больница в Минске для специальных больных. Белоруссия опять с Россией чего-то, да, не поделят. Чего-то не поделят там. В общем,
он начнет почему-то ни с того ни с сего возобновлять отношения с Арменией. Вот прямо захочет он. Значит, будет большой скандал в чиновничьем аппарате, выявление голосовых чьих-то сообщений, после чего начнутся аресты, начнется, значит, чистка, очищение. Но это все будет заказное. То есть это все специально делается для того, чтобы он избавился от некоторых людей, но при всем этом, чтобы это все было, как бы вам сказать, чинно, благородно, мол, я не виноват, народ требует. Что-то в этом роде. Дальше. Скажите мне, пожалуйста, а Урал не входит в состав России? Я про Россию уже сказала. Я ж не буду про каждый город отдельно говорить. Нет, не позволят. Успокойтесь. Дальше. Что я хотела сказать? Да, спрашивайте уже, задавайте последние вопросы. Пока. Абхазия будет восстанавливаться лет 20 еще. В Абхазии все растащили. Каждый строит свой дом, каждый свой особняк строит, а до народа им как-то до одного места. Липецк. Липецк ждет те же рожи, те же люди, те же цены, те же здания. Вот. Приднестровье, я уже говорила, там конфликтная ситуация назревает. Пока еще войны не будет, но уже предпосылки. Начало есть гражданской войны потихоньку. Да, тебе пора уже оттуда сбегать. Я в Татарстане не вижу больших перемен. В Германии начнется ожесточение еще больше. Уже начнут выталкивать приезжих. Мне интересно, наверху чем они ходят? У них, может, тапки из кирпича? Суки, 2:30 ночи. Ходят, как слоны. Тихо, пуся. Я не знаю, стоит переезжать или нет. Мы сейчас не вас обсуждаем, Луиза, а мировую политику. Если заметили. Нет, Северный поток не достроит. Северный поток пока будет стоять. Значит, дальше. В Германии придет новый лидер. В Германии начнется очень жестокое преследование тех, кто избежал тогда по поводу насилия женщин и прочее. Значит, Германия начнут потихоньку убивать этих беженцев, и они начнут убегать оттуда, потому что поймут, что Германия для них уже небезопасна. Дальше. В Испании абсолютный крах и кризис. В Испании абсолютная нищета. В Испании абсолютный просто беспредел чиновничьего аппарата. И абсолютная остановка и туризма, и всего прочего. Иди сюда, Пуся. Не будет национализироваться достояние России. И не надейтесь. Италия единственная страна Европы, которая более-менее спокойна. Италия, во-первых, не принимает всяких мигрантов. Туда попасть очень непросто и нелегко. Она не очень жалует, скажем, жителей Азии и Востока. И поэтому Италия более-менее сохраняет свою стабильность. Но в Италии больше всего будет развиваться, как бы оно все основано на туризме. Спасибо.
Я уже сказала про Донбасс, миллион раз говорить не хочу. И не считаю правильным. Дальше. В Италии придет, то есть будут новые выборы, и абсолютно новая партия. Сменится практически власть. И я вижу лидерство одной очень сильной женщины. Я уже про курс евро и доллара сказала, и про Украину в том числе. Я очень попрошу под роликом не задавать вопросы. Я не отвечаю. Я отвечаю во время прямого эфира. Греция. Греция в основном развивается, то есть живет на туризме. В Греции цены стали заоблачные, люди приезжают уже меньше. В Греции начнется новый вид туризма. Значит, будет недовольство, выход на улицу студентов. В Греции поднимут цены за образование. Могу про Дагестан сказать следующее. Дагестан пока что входит в состав России. Поэтому, если я сказала про Россию, это касается Дагестана в том числе. Дагестан самый коррумпированный регион России. Там без коррупции, без денег никуда не денешься. В Дагестане люди абсолютно просто уже до такой степени разделились на две партии. Это люди и не люди, две части. В Дагестане люди не гнушаются ничем зарабатывать деньги. Прям подставляют своих дочерей, пишут там то насилие, то изнасилование, чтобы друг у друга оторвать деньги. Говорила про Арцах, Лаура. В первой части, практически в конце, я говорила про Арцах полностью. Значит, я сейчас не рассматриваю еще его, всю его жизнь, этого человека, который будет на Украине. Давайте, я уже это сказала, этого достаточно. Так вот, в Дагестане два типа людей, моральные и аморальные. Абсолютно аморальные или моральные люди. То есть третьего уже в Дагестане практически людей нету. Начнем с этого. Откроется какой-то музей, а музей этот будет старое селение, которое было в высокогорье, заброшенное селение. Откроют туда дорогу, и, значит, будет развиваться туризм туда. Но через некоторое время эти земли раскупят богатые люди, начнут там строить. Это очень красивое место. Просто там транспорта нету. Очень тяжело добираться. И они должны, скажем так, спасибо, должны будут сами делать эту дорогу, да? Значит, что ожидает Дагестан? Дагестан ожидает аресты. Дагестан очень коррумпированный. Будьте там осторожны. Там есть люди, которые считают себя царями и богами, и перед ними никаких проблем нету. В Дагестане сейчас царит очень большое лицемерие. Люди, которые обучают людей, то есть других там, знаете, там упрекают, мол, вот вы не религиозные, не соблюдаете законы шариата, все такое. У самих дочери просто все как силиконовые долины ходят. И сейчас стало модно там прям исламская мода, но исламская мода там в основном не для того, чтобы показать свою набожность, а чтобы показать свои ляжки, скажем так. То есть это яркие платки, это, ну, какие-то прям вообще очень кричащие такие юбки, очень притык одетые, длинные, и выставленные все части тела. Кроме всего прочего, очень сильно накрашенная начала мода идти, очень сильно накрашенное лицо. Понимаете, вот, вот что происходит с Дагестаном, к сожалению, пока еще. Будьте осторожны. У кого там есть сыновья, будьте осторожны, потому что люди, которые не богатые, они там как мишень. Потому что любой сынок любого ублюдка, любого судьи и прочего может воткнуть нож ему в сердце где угодно, за какой-то там не так посмотрел, ему за это ничего не будет. Ваш начальник милиции, зампрокурор,
Это такие конченые люди. И один из них в скором времени будет разоблачен. И, скажем так, через некоторое время у вас начнется чистка рядов. Ну, знаете, бедному населению от этого не легче. Как говорится, султаны придут или шахи придут. Вы были бедными, так и останетесь. Значит, что в Дагестане еще делается? Значит, Байкал и Крым, определитесь, который лучше вам, который вам ближе. Потому что Байкал и Крым – это совершенно разные места. Так вот, значит, в Дербенте Дербент превратили в какую-то огромную мусорную свалку. Что происходит с вашим городом, я не могу понять. Особенно вот этот вот дербентский, вот этот вот старый вот замок, да, стену средневековую. Вообще не дорожите своими историческими ценностями, скажем так. Самый большой рынок золота там, рынок серебра. Но очень много подделок, очень много ненастоящего. Нехорошие перспективы, скажем так. К сожалению. Ну, ладно, пойдемте дальше. Так. В Англии, в принципе, стабильность. В Англии ничего тут такого сверхъестественно не будет. Единственное, что безработица немного побольше начнется. Новый тип занятий у людей появится в Англии. Значит, будет обсуждаться вопрос насчет беженцев, которых можно было бы поместить и в Англию, но Англия резко откажется абсолютно. В королевской семье будет еще один скандал. Нет, Крым никогда не вернется на Украину, уже не мечтайте. Крыму это не нужно, он не хочет туда. Ну, я вас могу понять. Я вас не осуждаю. Да, наш. И это наше. Не отдадим. Да. А Крым, он всегда был частью России. Ну, о чем тут говорить? Давайте будем искренни, ладно? Хрущев отдал Крым Украине. И что там в Крыму было? Разруха абсолютная. Ну, точно знаете, это хорошо. Мечтать вообще не вредно. Можно мечтать. Мечты, они такие хорошие вещи. Ну, к сожалению, не всегда сбываются. Вот что. А чем он украинский? Скажите мне, пожалуйста. Вот чем он украинский? Можете мне объяснить? Дорогие люди, ну это смешно. Ну, если вернется, я буду рада. Как знаете, я однажды помню, когда этот актер, который играл Сиси Кепфол, я не помню, как его звали на самом деле, вот этот герой Санты-Барбары, приехал в Россию. И, в общем, все собрались, его встретили, обрадовались. И одна такая бабушка дрожащая говорит: скажите мне, пожалуйста, мистер, там, я не знаю что, вот Санта-Барбара идет уже сколько лет, я смогу видеть вот конец фильма, финал, я доживу. Он так посмотрел на нее и говорит: мне очень жаль вас разочаровать, мадам, но, к сожалению, боюсь, что нет. Ну вот то же самое. Я боюсь, что ты не доживешь до этих дней, к сожалению, к твоему. Поэтому что тебя утешать зря? Ребята, есть исторические факты. Крым не татарский, не украинский. Крым вообще это часть России, дорогие друзья. Крым был частью России всегда. Но потом, когда Османская империя усилилась, когда татары переселились туда, когда появилось татарское ханство крымское, да, некоторое время оно было татарским.
Но потом, через некоторое время, опять Крым стал частью Российской империи. Э, Кто Крым вернул, если помните? Наша дорогая Екатерина Великая. Вот, она вернула Крым обратно. Когда Крым был в составе Украины, он был абсолютно оплевыван, он был абсолютно, скажем, эм, не замечен. Понимаете, он был абсолютно, скажем так, ну, если бы Крым замечали, если бы к Крыму относились уважительно, к Крымскому флоту, они бы не ушли из-под юрисдикции Украины. Но поскольку Крым унижали, поскольку на Крым плевали, поскольку считали, что Крым недостоин особых почестей и прочее, прочее, естественно, вот приниженный, обиженный Крым, естественно, с радостью согласился вернуться обратно, скажем так, да? На кого сейчас пеняете? Скажите, кого вы сейчас обвиняете? Когда Крым был в составе Украины, какое было отношение к морякам, какое было отношение к населению? Ну вот и все. Черное море нужно всем. Вообще любому человеку, имеющему власть, нужен выход к морю. Это нормально. Но нужно часть своей страны уважать, беречь, любить и относиться по-людски. Тогда часть твоей страны не уйдет из-под твоей юрисдикции. Так, есть еще вопросы? Давайте обсудим под конец и закончим. А что рассказать про Коста-Рику? Скажите мне, пожалуйста. Коста-Рика как была, так и есть туристическим раем. Коста-Рика. Все. Это все, что можно о ней рассказать. Есть места на планете, которые не меняются, что бы ни случилось. Вот то же самое Монако, да, то же самое... А кто обидел Украину? Скажите мне, пожалуйста, кто здесь обижал Украину? Про Турцию уже было сказано. То же самое Швейцария. То есть весь мир может меняться, а есть страны, которые ведут умную политику, и поэтому они никогда не меняются. У них как было, так и остаются. Нет, не будут такие прям весомые перемены. Я говорю о тех странах, которые делают, в принципе, можно сказать, климат, да, в некоторых регионах. А что сказать вам про Узбекистан? Коррумпированный Узбекистан, в котором оттеснили всех умных людей, всех сильных людей, которым запретили талантливым людям выступать на своей родине. Что вам говорить про Узбекистан? Каримов сдох, но лучшие не пришли. Хотя почему-то, когда он умер, все вышли на улицу, начали рыдать громким голосом. Напоминало просто похороны Сталина, ей-богу. Он их всю жизнь давил, душил, уничтожал, а когда помер, все вышли и так рыдают, что просто, ну, аж сердце прямо кровью обливается. Я не знаю, может, люди любят, правда, тиранию, серьезно. Может, они любят тиранию. Нет, в Северной Осетии войны не будет, но то, что будут перемены очень резкие, скажем так, да, это да. Вы все-таки в Люксембурге живете или в Канаде? Вы спросите про ту местность, в которой вы находитесь, а не про весь мир. Молдова безработица поднимется и начнется некоторое подобие гражданской войны. Это пока не гражданская война, но в скором времени ждите в Молдове это дело. Уже к этому идете потихоньку. Да, Германия уже была. Да, от радости, может быть, может быть. Да. Народ всегда проигрыши, вы знаете. Кто бы ни помер, кто бы ни пришел, народ всегда будет проигрыши. Поэтому я и говорю, не сидите и не надейтесь про власть. То есть на власти. Работайте, создавайте свою жизнь. У нас одна жизнь. Пока мы будем сидеть и власти обсуждать, и ненавидеть, и проклинать, и что-то там делать, пока мы это все будем обсуждать, знаете, жизнь пройдет.
в Израиле. Ну, в принципе, в Израиле будет как было, просто обострение будет с новыми соседями, опять и старыми соседями. Я не вижу военных конфликтов, я вижу резкая смена политического курса, и уже не будет гуманного отношения. Уже не будет гуманного отношения, скажем так, к инородцам, которые живут в Иерусалиме. Вы меня поняли. Придут более такие националисты к власти. Они уже рвутся, и в скором времени они будут у власти, националисты. И начнется совершенно новое движение. Хочу вам сказать, что одна из них Ципи Ливни, которая достаточно сильный политик, но ее отодвинули на второй план. Но либо партия, созданная ею, либо партия, где она состояла, начнет выходить на арену. Про Грецию уже сказано. Болгария, к сожалению, обнищала и дальше идет к обнищанию. Болгария абсолютно потеряла контроль над собой, над своими ресурсами. И Болгария как-то уже слишком сдает свои позиции. Но будет новый лидер, который очень устроит народ. Займет он главенствующую роль или нет, но то, что он будет лидером и за собой поведет некоторое количество людей, это однозначно. Дальний Восток, не бойтесь, китайцами он не будет заселен и никуда он не отойдет. Дальний Восток как был, так и останется в России. Значит так, придет новый губернатор, который будет вести совершенно иную политику и перестанет пускать туда инородцев. Это раз. Значит, ожесточится очень сильно контроль за ресурсами. Посадят одного человека, который имеет отношение к генеральному прокурору Дальнего Востока. Начнется очень большое массивное строительство чего-то, что вот даст рабочие места и большие перспективы. Дальний Восток не так уж плохо дело, как может показаться. В принципе, утешительный прогноз, но шумный год. Шумный, очень много арестов, очень много, скажем так. Луиза, я не буду весь мир сейчас обсуждать. Я говорю те страны, которые более-менее какую-либо роль будут играть в мировой политике. А так мы можем сидеть и Судан, и Чад обсуждать, и Сомали обсуждать, и ЮАР обсуждать, и, я не знаю, Марокко обсуждать. Мы обсуждаем страны, в которых происшествия будут весомые, понимаете? А так-то везде что-то будет. Кто-то родится, кто-то помрет. Не об этом мы сейчас будем говорить. Румыния что? Румыния пока что в нищете живет. Румыния пока что... Потому что румынский парламент в основном состоит из инородцев, и они не особо пекутся о народе. Они пытаются у народа как можно больше выжить денег, но помочь народу они особо не стремятся. Все, дорогие друзья, я устала. Я выжатая как лимон. Реально устала. Я думаю, что я достаточно сказала про этот мир. Вот к концу года мы с вами и увидим, насколько много сбудется. А точнее, сбудется все, собственно говоря. Всем удачи и всех благ. Чего, Светлана? Так, секунду, не поняла. Вата это что такое было вообще? Это что за выражение? Я не поняла. Что за вата? Вы мне можете объяснить? Я пока эфир буду вести, я хочу понять, что это за вата. А кому вы написали это слово вата? Вы пришли для того, чтобы
И? И кто такой вата? Вата это кто? Вопрос задаю, что такое вата? Можете объяснить? Что такое вата? Отвечайте. По какому праву вы оскорбляете Россию, если вы здесь сидите в моем форуме? Я живу в России. Вы приходите, спрашиваете у меня советы, вы берете мои работы. Вы на моем канале сидите, узнаете то, что вас интересует и волнует. И вы называете эту страну ватой. Какого хера тогда вы приходите в вату для того, чтобы получить помощь? Почему у нас, у ваты, вы просите помощи, если вы так презрительно отзываетесь об этой стране и об этих людях? Я никого еще здесь не обозвала по каким-то эпитетам. Кто вам дал право называть так вообще ватой этих людей? Почему вы так себя ведете? Вы считаете, что это достойное поведение человека? Прийти сюда, сидеть, спрашивать, задавать вопросы и держать нож за пазухой, чтобы воткнуть в ту же минуту, правда? Если вы так презираете нас и называете ватой, то почему вы здесь сидите? Я же никого не презираю, я же никого не обзываю. Какая разница, кому она сказала? Она не имеет права называть кого-либо. И что дальше? Любить свою страну и обзывать другую страну, правильно? Другую страну обзывать ватой. Но прийти в этой вате сидеть и спрашивать: скажите, пожалуйста, а вот это как сделать? А вот помогите в этом вопросе. А как что? А, вата. Правильно я понимаю? То есть кушать суп и тут же срать туда. Да? Мы же вата, мы же такие все ватные. Никто никого не обозвал. Вы не имеете права ни женщины из Одессы обзывать, ни кого-либо обзывать ватой. Вата у вас в башке. А Россия – это огромная страна, которая много-много лет, много сотен лет, понимаете, делала погоду и в Европе, и в Азии. И там, где вы живете, когда-то тоже была частью России. Вы не имеете права называть Россию ватой. Я вас выкидываю из форума и больше не смеете пользоваться моими работами и помощью. Вы свободны. Если я никого не обзываю, я не позволяю никого здесь обзывать. Вата. Где здесь вата? Скажите мне, пожалуйста, в чем тут вата вообще состоит? Где тут вату вы видите? Вспомните княгиню Ольгу, которая объединяла русские земли. Она была княгиней Руси, вата была она. Представляете, Рюриковичи, которые держали в узде все ближлежащие племена. Вам всех царей и императоров перечислить? Вы не имеете права обзывать страну. У вас нет такого права. У этой страны есть чем гордиться. Понимаете? Если они хотели удержать Крым, надо было уважать крымчан. Крымский флот, а не презирать их, не плевать им в лицо. Тогда Крым не ушел бы от них. Крым бы сказал: нет, на Украине нам хорошо, нас тут уважают, любят, поэтому мы не хотим никуда. А поскольку они были принижены и унижены, понимаете? Поэтому они ушли. Они сказали: ну нас здесь вообще за людей не считают. Нам говорят вот так вот: вы вата. Идиотки. Вот с такими словами вы в Одессе полили людей, жгли живем. Женщина, которая орала нечеловеческим голосом, когда ей ломали хребет. У вас стыда нет, вообще совести нет. Здесь сколько украинцев работает, кто их обижает, кто их оскорбляет, кто им что говорит. В отличие от вас, в России украинцев считают своими. Понимаете? Никто не говорит про них ничего грязного.
Бесстыжие, правда. А у вас какая кровь? Вы кто тогда по нации? Вы же те же самые славяне. Обзывайте своих же братьев по крови. Вы своих же братьев по крови обзываете. Вы должны были уважать свои регионы, если вы не хотели, чтобы они от вас уходили. Вы должны были уважать свои регионы. Относите к ним как к людям. Принизили, оскорбили, растоптали, потом удивляетесь. Почему Донбасс не хочет с нами? Да потому что вы Донбасс продали. Все эти заводы продали Западу. А Донбасс сказал, мы не хотим продаваться, это наши ресурсы. Вы деньги взяли, положили себе в карман и всеми путями раскрываете дорогу, бомбите своих женщин и детей. Вы свой народ убиваете, уничтожаете безжалостно. Дети, женщины в земле, это русский мир называется, вы знаете это? Это русский мир. Беременных женщин пытать, убивать, насиловать, живем хоронить. Русских женщин, вашу мать. Беременных русских женщин. Русские же парни, которые вот так вот, как ты, обзывают их. Вата. У вас стыд есть. Это ваша нация, это ваша кровь, это славянская кровь. Вы что творите? Вы что говорите? Какая у вас ненависть абсолютная? У вас мозгов нет, у вас вата в башке. Вот вы и есть вата тупорылая. Вот такие, как вы, воспитывают националистов, которые потом убивают. Вы не понимаете, что вы те же самые русские? Вы те же самые русские, понимаете вы? До вас когда дойдет? Что вы окраина Руси. Вы начало русского государства, оттуда началось. У вас находятся могилы древних правителей Руси. Русь называлась. Какие идиоты говорят. Это Киевская была Русь. Дебилы. Киевская Русью 18 век назвали историки для того, чтобы разобраться, чтобы разделить периоды правления киевских князей и московских князей. Поэтому сказали Киевская Русь и Московская Русь. Но живущий человек в то время не называл себя киевским русским. Он говорил, я русич, и это Русь. Безмозглые. Крым что, ушел в Турцию? Крым что, ушел, я не знаю, в Мексику? Не в том же русском мире он остался, Крым. Чего вы жопу рвете? Он разве не в русском мире остался? Он не в русских руках остался. Куда он ушел-то, Крым? На Марс улетел? Вот он, Крым, живите в своем Крыму. Как жили? Кто вас выгоняет, что ли? Пришли, сказали, кто украинцы с Крыма, уезжаете или как? Вы как жили, так и живете. Это ваш Крым. Куда он ушел? Вы должны радоваться, что он остался в русских руках. Это Русь. Безмозглые. Белая Русь. Малая Русь. Новая Русь. Окраина Руси. Великая Русь. Вас делят, как идиотов, как куриц. Вас делят. Друг против друга травят. У вас мозгов нету, что это одна и та же Русь. И она была одной и той же Русью. Идиоты вы, вот что я вам скажу. Я не отношусь по крови к русским, но я знаю лучше вас вашу историю. Я вам могу сказать еще раз, что вас, как баранов, идиотов, делят. Вас просто делят. А это русский мир. Неужели вы думаете, что если украинцам будет плохо, русские будут радоваться? Если Украина упадет, если Украина пропадет, если Украина исчезнет, русские будут радоваться, что Украины нету. Вы правда так думаете? А сколько детей похоронили в Донбассе? Вы бомбите свои... У вас руки, вот как поднимаются ваши руки, суки. Вы бомбите собственный народ. Да плевала я на этого Порошенко и прочих этих поросенковых. Вы руки поднимаете на собственный народ. Вам не страшно. Вы американским инструкторам позволяете учить вас, как убивать свой народ. Вы мужики или хуйня просто на двух ногах.
Вы кто вообще? Женщины, дети. Вы что бомбите? Бомба что, спрашивает, ты украинец или ты русский? Она всех месит там. Молодые семьи, дети, женщины. Скольких вы поубивали, твари? А что, привозят в Киев, хоронят молодых мальчиков, это хорошо? Вы должны мозги включать, идиоты. Вы должны просто сидеть и говорить. Мы должны жить в мире, так не пойдет. Это русский мир. Мы рушим русский мир чужими руками. Разделяй власть, вы идиоты. Вас будут по отдельности пропагандировать. Вы белорусы, уйдите от русских. Вы украинцы, уйдите от русских. Вот и так далее. Ослабят вас по очереди и проглотят. Вы вместе сильны. Неужели у вас мозгов нету? История вас ничему не учит. Наши князья в междуусобных войнах жрали друг друга, пока они ели друг друга и ходили друг на друга, капали крымским ханам ради получения золотого ярлыка княжения. Знаете, что говорили татары? Они говорили, мы так их не убиваем, как они друг друга уничтожают. Как они друг друга уничтожают, мы их так не убиваем. Вы сами это делаете, вы сами рушите свою жизнь, свою страну. Вы должны сесть за стол переговоров и сказать, послушайте, братья, москали вы, вата вы, как вас мы не обзываем, но вы наша кровь. Послушайте, давайте мы придем к соглашению, так нельзя делать. Крым. Куда Крым исчез? Испарился в воздухе. Крым остался в руках русских, точно так же, как он был русским, понимаете? Как и вы, русские дебилы. Вы же русские. Вы жители окраины Руси. Придумали себе предков. Какие-то древние укропы были. Чего вы выдумываете с башки эту тупость? Выкиньте. Исторические факты существуют. Вы русские по крови, рожденные на окраине Руси. И это ваше наречие всего лишь. В армянском языке знаете, сколько наречий? Больше 200. Вот эта маленькая нация имеет почти 200 наречий. Ну как я могу сказать, что армянин, который живет в Гюмри, например, да, он не армянин, потому что он не говорит, как я. Он мой брат, он мой единокровный. У него просто наречие, гюмрийское наречие, но он армянин точно так же, как и я. Вот есть наречие белорусское, есть наречие великорусское, есть наречие новорусские, есть наречие окраинной Руси. Но это те же самые русичи. Посмотрите на себя в зеркало, если вы моим словам не верите. У вас одинаковые черты, вы одни и те же. Вы один народ. Я просто, знаете, я возмущаюсь. Знаете, чему? Огромная нация. Вот если бы у этой огромной нации было действительно единство, ее бы никто не сломил. До вас пытаются донести идиоты, что чужие инструктора приходят и тебя, козла, учат, как надо бить, как надо убивать. Ты 2 секунды, просто гордость национальная не просыпается, нет? Ты не говоришь, да кто ты такой вообще, сучий янки, чтобы ты меня учил, как убивать мой народ? Вам не обидно? Скажите мне, пожалуйста. Я даже не представляю, если бы кто-нибудь пришел и мне сказал, дело не в Америке, не в Англии, не в том, пошли они к черту. Я не про них говорю. Они правильно делают, любая большая страна использует малые страны в своих выгодах. Они-то нормально делают, это нормально. Вам это не надо, вот что. Приходят, вас учат, ублюдки, говорят, что вот как стрелять, как убивать. Вам не обидно. Вы не думайте 2 секунды, да там же наши женщины, наши бабы, наши дети, наши мужики. Мы кого убиваем, твари? Вышли перед вами с иконами люди, на колени встали. Суки, вы проехали через них танками, бьете их. На колени вышли ваши братья. Пфу на вас. Понимаете, вот пфу на вас. Вот действительно вас раздавит, уничтожит, жалеть не будем. У вас мозга нет. Вы не понимаете, что вы делаете.
Не сказано, что украинцы ублюдки, сказано, что ублюдки те, которые стреляют по своему народу. Вот они ублюдки, понимаете? Что такое деньги зарабатывать? Да пусть засунут эти деньги себе в жопу. О каких деньгах может идти речь, когда там жизнь твоего народа? Женщины, дети, которые тебе по крови едины. О каких деньгах может идти речь? Ублюдинку эту, которую поймали, там эту летчицу или как эту тварь звали, сидит здесь, ее мать говорит, правильно, ну, а что она убивала врагов? Она должна убивать врагов, там, неважно, женщины, дети. Хочется сказать, сучка, какие там враги есть? Скажи мне, пожалуйста, покажи мне врагов там. Кто там враги? Каких врагов твоя дочь убивала и имела право убивать? Кто враги? Савченко, да. Кто там враги, хочу понять. Женщины, дети враги, которые говорят на твоем языке, которые исповедуют твою религию, которые принадлежат твоей нации, они твои враги. Нету языка украинского, нету нации украинец, если русские с украинским наречием на окраине Руси. Понимаете? Это все называется русский мир. Это так называлось всегда и называется. Мозги свои включите. Если ваши политики не понимают, вы свои мозги включаете и начните понимать, что вы убиваете друг друга на потеху публике, на потеху другим. И больше не смейте на моих форумах называть кого-либо вата или как-то по-другому. Я никому не позволяла оскорблять никого и не позволю оскорблять эту страну. Я живу в этой стране, я обязана уважать и любить эту страну. Если я не буду уважать эту страну, то я могу отсюда убраться. Я всем это говорю. Не нравится эта страна, убирайтесь. Уезжайте отсюда. Но ненавидя страну, там жить нельзя. Некоторые уезжают в Америку и начинают хаять Россию, чтобы им понравиться. Ой, там все такие, там вот алкаши, проститутки все. Да? Но тогда получается, что ты дочь алкаша и проститутки, потому что ты сам себя ненавидишь, и ты сам себя не уважаешь. Человек, который ненавидит свою нацию, свои корни, он сам себя не уважает. Никакие татары никуда никого не выселяли. Украина – это окраина Руси. Не придумайте историю, которая не существовала. Историю давно уже написали. Вы поймите одну вещь. Если вы живете в России, вы должны изучать историю своей страны. Если вы живете в России, вы должны уважать эту страну. Если вы дружите с русскими людьми, если вы имеете с ними какое-то отношение, если вы с ними какие-то работы ведете, вы должны уважать эту страну. Понимаете? Пошел нахер. Еще одно чему пришло туда. Вы говорите так. Никакой Тартары не существовало. Пожалуйста, не надо смотреть эту хрень. Послушайте меня, что я вам хочу сказать. Эта страна была, есть и будет поперек горла многих империй. Она всегда была испокон веков. Россию пытались разрушить руками народов, которые здесь живут. Россию пытались разрушить руками османов, когда вооружали их, когда заключали с ними договора. Россию пытались уничтожить руками созданного исламского халифата, когда приезжали французские, германские послы к Шамилю и обещали ему оружие и денег. Россию пытались уничтожить по-всякому, осаждая со всех сторон, потому что это огромная страна, она вызывает и уважение, и страх, потому что она очень богатая. К сожалению, наша самая большая беда в том, что народ этой страны патриотичный, готовый последнее отдать за свою родину, но власть этой страны всегда была гнилая. Она никогда не ценила свой народ. А народ это достойный. Вспомните 40-е годы. Люди падали в обмороки возле мартеновских печей. В Санкт-Петербурге, где хранилась огромная вот коллекция зерна, огромная коллекция
вот этих редких экземпляров. Так вот, люди падали в обморок, умирали, но ни одного зернышка не съели. Эта коллекция зерна стоит больше, чем алмазный фонд России. Понимаете? В России всегда были очень сильные правители, которые мешали всему миру. И всегда будут стремиться эту страну уничтожать, всегда будут стремиться эту страну клевать, соедать. Запомните одну вещь. Россия – это пока что гарант мира. Если Россия ослабнет, мы превратимся в то же самое Афганистан, то же самое Иран и Сирию. И с радостью они нас уничтожат, расчленят. Многие американские политики говорят, слишком много месторождений, слишком много богатства, чтобы досталось только одной русской нации. Понимаете? У них глаза положены до сих пор на эти богатства. Да, все понятно, что мы нашему правительству нахер не нужны. Но вы не забывайте, что существует понятие Родина, существует понятие государства. Государство – это чиновники, это временные люди. Это люди, как мы с вами. Они несовершенны, они глупые, они алчные и так далее. Но государство, то есть страна, Родина – это зов предков. И каждый раз, когда на эту страну нападали, народ отдавал последний. Очень жаль, что государство не ценило самоотверженность этого народа. Но это не мешает нам с вами любить эту страну. Дорогие люди, не обзывайте эту страну некрасиво. Вы не имеете на это права. Начнем с того, что русский воин освободил Европу от фашизма. Сейчас переписывают историю. Сейчас совсем под себя делают эту историю, понимаете? А русский воин освободил от фашизма всю Европу. Никто это не помнит. Сейчас сидели бы в концлагерях все. Или были бы уже давно уничтожены в печах. Итак, еще одно подобное выражение я выкидываю из форума, и больше никогда не будете сметь мне писать. Никого не оскорбляю, но не позволю оскорблять точно так же. Но да, пускай самоутешаются. Гитлер тоже придумал историю новую Германии. Ну и что, где эта история? Вот где эта история новой Германии, великой нации, которую он там создал со своей задницы? Ложь долго не живет. У лжи короткие ноги и очень скверная энергетика, поэтому она долго не будет жить. Или любите эту страну, или вообще не общайтесь ни на языке этой страны, ни с этим народом. Другого выбора у вас нету. А так, знаете, приходя в форум русскоязычный, задавая свои вопросы, спрашивая, узнавая, обзывать этот народ ватой и так далее. То есть мы вами пользуемся, да, мы к вам придем, вы нам помогите, а если что, мы вам сразу нож воткнем по самое не хочу. Тут же, за пазухой мы на всякий случай держим нос. Да нахер тогда вы нам нужны, скажите мне, пожалуйста. И те, которые идете воевать в Донбассе, знайте, есть такое проклятие, кто пролил кровь единокровных, у того не будет счастья из поколения в поколение. Если вы кидали бомбы, убивали детей, русских детей, у ваших детей счастья не будет. Если бы вы были мужчиной, вы бы просто встали и сказали, да нахер мне это надо, я не буду никуда ходить, и я не буду стрелять в собственный народ. А если вы это делаете, то вы козлы. Я вам заявляю прямо в лицо, понимаете? Если вы кидаете бомбы на свой же народ, вы ублюдки, и мне все равно, как вас зовут, где вы живете. Любой, кто убивает свой народ, неважно ради идеи и ради чего, он козел. И вы такими являетесь. Меня не волнуют никакие доводы. Это наша земля, мы освобождаем, мы каких-то там мифических врагов там убиваем. Вы убиваете женщин и детей русских. Вы русские мужчины. Вы русские Вани, Васи, Пети, Андреи, Макары, Матвей и так далее. Вы русские мужики. Понимаете, которые идете на Донбасс, которые идете на Новороссию, которые идете на другие земли, где живут русские ваши единокровные тетки, бабушки, матери, сестры, и вы на них кидаете бомбы, вы их убиваете. И если вы говорите, что это надо делать из-за каких-то идей, то я вам официально заявляю, вы козлы.
Вот и все. Ничего хорошего у вас не будет в жизни. И ваши дети будут расплачиваться за эту кровь невинных русских детей, которых вы, русские мужики, сука, которые себя назвали другими какими-то именами, идете бомбить и убивать. Есть вопросы? С удовольствием жду. Не переживайте, нахуй я могу послать кого угодно, без страха и зазрения совести. Всем удачи!